Друзья мои, всем добрый день, всем здравствуйте. У нас на улице сейчас август, и я вам показываю уже законченную нашу перголу, но сегодня покажу видео месячной давности, я думаю, когда мы ее строили, как мы это делали. Но хочу показать, что получилось в конце, чтобы вы понимали, над чем мы тут, собственно, мучились, потому что во время мучений я особо не снимала. Вот, так что вопрос у нас был вот с этими верхними перекладинками. На самом верху, я не знаю, как назвать, верхние вот эти детали. Мы, в общем, все покрасили заранее, прежде чем собирать ее, мы все покрасили. По крайней мере, по 2 слоя мы покрасили. Кое-что я потом докрашивала, еще какие-то светлые места я докрашивала потом по 3-му, а то и 4-му разу. Вот, но собирали уже в покрашенном виде. Когда мы собрали, то, значит, Дима крепил вот эти верхние детали. Он их крепил саморезами просто вот так наискосок. Вот так наискосок, просто закручивал, прикручивал вот к этим, значит, большим балкам. Вот. И когда он это сделал, то, естественно, саморез, когда заходит в древесину, он вытягивает оттуда волокна, это все торчит, это надо было как-то замазывать, прятать, ну, как бы... В общем, это стало проблемой. Мне это очень резало глаз, я не могла на это смотреть, потому что, когда сырая древесина вылезла на поверхность уже покрытой морилкой, доски, и, значит, ты пытаешься это все счистить и пытаешься это все покрасить красивенько, я не знаю, там каким-то пэтчем замазать и покрасить опять морилкой, то морилка не берется так хорошо, как она на древесину ложится изначально, и получается, что это видно. Это пятно, это видно, и то, что саморез разрушил там структуру, это тоже видно, и замазки все твои видны. И, короче, меня это очень расстраивало. У меня был вечер психов, я тут все бросала и говорила, или снимай это, давай переделывать, или я не буду вообще больше тут ничего. Ну, короче, вы поняли. Вот, то есть это было очень расстройство, потому что мы работали на жаре тут несколько дней, хотели быстро-быстро доделать, и когда ты делаешь и не получается, то это, конечно, очень... разочаровывает. Вот, поэтому что мы сделали, мы, видите, даже до сих пор вот видны эти штучки, но я пока не пришла сюда смотреть, я не видела, видите, точки видны. Такие вот видны места, где саморез заходил в дерево. Вот я сейчас близко показываю, надеюсь, что вы видите. Вот, ну это такое, короче, вот сейчас, это пока я не пришла посмотреть, чисто для съемки, я этого не замечала, потому что ты туда особо не смотришь наверх, ты как бы просто это как вот декоративный элемент, ну то есть, вот, поэтому что мы делали? Дима замазал там еще специальным каким-то, значит, какой-то пастой, эти места получились такие... очень хорошо видимые круги, которые тоже, они просто были видимы, и тоже это было некрасиво. Короче, я взяла шлифовальный такой, значит, станок, машинку такую, прошлась по всем этим местам, хорошенько отшлифовала эти места, где вошел саморез и Дима замазывал. Все это сняла до белого, что называется. И я купила краску точно такого же тона, как вот эта морилка. Вот, и я купила краску точно такого же цвета, непрозрачную. И просто наверх по 3 сторонам эти перекладины покрасила. Я не знаю, заметили вы это или нет до того, как я вам сказала, но как бы это никто, собственно, не видит, потому что, ну, это незаметно. Это незаметно. То есть у меня покрашена плотной непрозрачной краской вот эти все детали верхние. А все остальное у меня покрашено по 3-4 слоя прозрачной морилкой. Вот, я сейчас вам покажу цвет. Если кто-то хочет такой цвет, очень классный цвет, как вы видите, очень хорошо смотрится. Он такой вроде и натуральный, и он, видите, с нашим вот этим чемоданом здесь совпал. И он как-то в природу так вписывается хорошо. Я вам сейчас покажу цвет Кордован Браун называется. Я вам сейчас покажу на упаковке. В общем, вот так мы решили эту проблему вот с этими перекладинами. Мы про нее уже забыли, конечно, но когда мы это делали, то меня это очень, конечно, расстраивало. Хочется сделать и наслаждаться. Когда ты сделал, и тебе не нравится то, что сделал, то я готова все разобрать и заново начать. Вот так.
Вот, ну, также мы делали здесь, заливали бетоном. Сначала мы заливали бетоном столбы, прежде чем тут начинать укладывать плитку и все такое. А потом, когда мы уже уложили плитку, мы заливали оставшееся место тоже бетоном, потому что плитка какую-то высоту имеет. И где-то вот, да, где-то вот столько мы здесь оставили место. Вот даже видно, видите, не закрыто. Мы здесь оставили такие по инчику, вот так вот вырезали плитку, чтобы по инчику вот так вот оставалась такая рамочка. Туда тоже заливали бетон. И потом ставили вот такие бортики. И красили. И получился абсолютно законченный, как будто столбы стоят на поверхности, видите? Видите, надо что-то сажать, потому что земля, и вот это получается. Тут надо что-то сажать, и может быть даже ну, какой-то, конечно, или мульчой, или камнями вот здесь покрывать, иначе вот это будет постоянно. Вот это вот такая грязь некрасивая, и стулья все такие, видите? Тут, может, не видно вот. То есть это надо... У меня пока руки не доходят раз, и сейчас жаркое лето 2, ничего особо не посадишь. Хочу осенью заняться, и поэтому пока вы наблюдаете вот такие грязные столбы, потому что кругом у нас земля не покрытая ничем. Не покрытая ничем земля – это мусор и пыль. Вот оно, видите, вот оно. А когда посадишь кустики, когда камешками или мульчой выложишь, то уже... такого не будет, поэтому будем делать, мои друзья. Но не сейчас, сейчас и жарко, и сейчас школа вот у нас уже началась. В общем, и времени особо нету, но осенью мы сделаем, Также мы заливали и устанавливали. Дело в том, что мы когда залили цемент и установили столбы, они влево-вправо уже не шатались, особенно когда мы их тут всех соединили вот так вот между собой. Видите? То есть они уже влево-вправо вот так не ходили, но чуть-чуть вот так они ходили. Вот так они чуть-чуть ходили. Поэтому вот было принято решение вот здесь такую еще дополнительную поставить. Тоже там яма, цемент, там все залито. И теперь все тут не шевелится. Тем более, что мы, может быть, когда-то здесь качельки повесим. Может быть, мы подумаем, посмотрим, что тут как пойдет. Может, поставим качельки, но пока вы видите, что тут для качелек особо нет места, если честно. Потому что когда огонь, тут хочется подальше отсесть. Может, и без качелек как-то проживем. Но можно повесить, то есть мы уже не боимся, что качелька оторвется. Вот такие, друзья, дела. А сейчас я вам покажу, как мы все это делали. Как мы тут красили, дети помогали. Но вот это была у нас такая вот проблемочка. Она у меня осталась в душе. Вот эта проблемочка, потому что я конкретно расстроилась, когда мы сделали, ничего не получалось, никак не получалось закрыть краской вот эти места, где вошел саморез. Это было просто расстройство и разрыв сердца. Но сейчас я уже довольна, все красиво, мне все нравится. Да, пришлось прибегнуть к таким небольшим хитростям, немножко с красочкой поиграться, но пришлось купить дополнительно краску, пришлось потратить время на шлифовку. Ну, шлифовальный у нас такой инструмент электрический, то есть это достаточно быстро, только надо на лестничку было залезть и это все сделать. Так, Юта побежала кого-то догонять, сейчас буду ее звать. Все, поехали смотреть. Так, вот такой краской и вот таким цветом мы красили нашу перголу. Вот она, кордован или кордован браун, уж не знаю, как правильно, вот такой цвет. Tintable Base, который мы его тонировали под свой цвет. Weather Protection, Waterproofing, Wood Finish. Transparent, видите, это Transparent. Это прозрачный, который мы наносили на все элементы по 3-4 слоя, если честно, по 3-4. Ну, если хотите светлее, чтобы больше и структура была, он будет более такое прозрачное, 2 как бы достаточно. То есть мы ими красили... Таким цветом мы красили наши клумбочки, наши ящички под цветы. Хорошо, все стоит отлично. Единственное, что первые ящики мы шлифовали перед покраской, а потом мы не шлифовали. Так вот, когда не шлифуешь, она лучше ложится ровнее и, в общем, без проблем. Это
это точнее прозрачная, транспарент. И для верхних элементов я купила точно такого цвета, но solid. Сейчас покажу. Так, и вот вторая краска, которая тоже, видите, кордован браун. Точно такой же цвет, но она непрозрачная. Solid Color Stain. Он тоже stain, кстати, оно не краска, он тоже stain, то есть это тоже морилка, но она непрозрачная. То есть оно имеет такие же свойства, видите, Solid Color, Waterproofing, Stain and Sealer. А здесь транспорт Waterproofing Wood Finish. То есть это чисто такое для украшения, но оно тоже защищает от непогоды, от солнца и дождя. Вот. А это точно такое, но оно еще и силлер, то есть оно еще как бы дополнительный слой, что тоже неплохо, потому что элементы, которые я красила, они сверху находятся, на них там все дожди и солнце как раз попадают. Вот, ну этот, видите, 4 years of protection, они обещают 4 года. На деках 6 на заборах, а это 10 и 25 лет, то есть она типа, видите, она еще силлер, то есть она поры забивает и, короче, дольше остается на поверхности, которую ты красишь, но она не прозрачная, но это тоже стейн, то есть это как бы такая специальная краска для защиты дерева, то есть ею можно и пол, дек красить, то есть вот как нарисовано, ну вот видите разницу, вот это такая и вот это solid непрозрачная. Абсолютно одинакового цвета. Ну, вот так вот я нашла решение, как исправить наши недочеты. Так, ну что же, вот так мы решили оформить место под дрова. Как вы, возможно, помните, мы хотим под вот этот маленький навес поставить мангал и казан. И, соответственно, для этих всех вещей вот здесь под навесом тоже слева решили будем складывать дрова. Вот дровничок вот так оформили. Вот эти досочки это просто разрезанные доски под забор, вот эти стандартные, которые в Home Depot продают. Просто мы их разделили, порезали на вот такие кусочки и, собственно, вот покрасили. Кстати, их мы красили только в 2 слоя, как и крышу. Вот вы видите, что часть крыши мы закрасили сразу перед сборкой. Вот она закрашенная 2 слоями или даже 1 слоем краски. И следующий кусочек крыши Дима сначала хотел покрывать огнеупорной краской, потом отказался от этой идеи по каким-то причинам. И мы потом ее просто покрасили уже в установленном виде. Поэтому у нас вся крыша 1 слоем просто покрашена вот этой морилкой, и, собственно, все. Ну, вот так вот мы работали, дети помогали. Вот получилось, по-моему, неплохо.
друзья, устанавливаем последний наш центровой элемент. Это место под костер. Будем обкладывать камнем, который использовался для подпорных стенок. Пилим его вдоль и выкладываем окружность, чтобы она подходила под диаметр нашего вот этого металлического круга, кольца. Пришлось разбирать несколько раз. Подбирать, потому что слишком было широкое это кольцо получалось, потом слишком овальное, слишком еще какое-то. То какие-то дырочки получались, некрасиво отпиливались камни, поэтому пришлось немножко тут повозиться, но это уже было не так тяжело. Вот, никакие скрепляющие материалы мы не использовали, просто друг на дружку устанавливали камни. Если какие-то отверстия, то мы их не заделывали ничем, а просто оставляли для притока воздуха, для горения костра. Ну и, собственно, вот и все. Это последнее, над чем мы работаем здесь. Останется только повесить фонарики, уложить дрова и привести мангал с казаном и наслаждаться этим местом. Ну, конечно, еще landscape, то есть кусты, деревья, но это уже осенью, когда спадет жара. Итак, друзья, всем привет! Покажу вам, что получилось у нас с фаерпитом, с местом для фаерпита. Что здесь еще осталось сделать. Вот вы видите, крыша слева над дровничком и над местом для казана не накрыта. Она белая пока, ничем мы ее не красили. Дима сверху будет укладывать шинглс, такие, как укладывают на жилые дома. Ну, еще там кое-что надо сделать, повесить лампочки, там какие-то столбы, прутики, розеточки, водичка там, такое по мелочи надо сделать. Но я сегодня закончила с покраской, чему очень рада. Закончила с покраской, закончила с запихиванием песка между плиткой тротуарной. Ну, по крайней мере, видимые участки я это все сделала. Так, и пока не пошел дождь, хочу снять вам этот результат, потому что я чувствую, что если пойдет дождь сильный прям, то поплывут наши реки вот отсюда. И эти реки несут нам грязь и глину, которая приклеивается к нашей тротуарной плитке. Потом ее надо счищать. Как мы будем с этим бороться? Это, конечно же, трава и какие-то кусты, деревья. Ну, деревья нет, а вот кусты будем где-то высаживать по краю, чтобы они сдерживали землю, песок, глину, вот все, что с левой стороны будет течь на наш фаерпит. А дожди уже были сильные, и после них приходится долго расчищать все, что намело вот с этой горки. Тут у нас горка такая. Сюда это все бежит. В принципе, вода потом ручейками спускается вот так вот сюда и вон туда в ручеек за деревья. Но протекая мимо фаерпита, она приносит много песка, глины и того, чего мы не хотим. Поэтому я сейчас сниму, как оно сейчас выглядит. Я, если честно, даже хотела прямо сейчас побежать в Home Depot, купить пару кустов и посадить их, пока не начался дождь. Потому что у нас стоит отвратительная жара. Просто вот это вот самые такие жаркие месяцы начались, я так понимаю. Не месяцы, а дни. Я надеюсь, что, ну, это где-то, может быть, да, около месяца может продолжаться. Очень-очень жарко. Но каждый день у нас прогнозируются грозы. Вчера была просто роскошная гроза и дождь в Гринвилле. И мы там проезжали, но когда мы приехали домой, у нас здесь капнуло 2 раза. Поэтому, знаете, они грозы, но могут быть в 20 километрах от нас гроза, а рядом с нами ничего. Поэтому не знаю.
Я и дождик, в принципе, хочу, чтобы полить вот это все, потому что час-два занимает вот это все полить. Полив пока не провели, поэтому все вручную, хотя бы раз в 2 дня обязательно мы поливаем. Но это долго занимает. Вот я детей привлекаю, но все равно это тяжело, долго стоять. Ну, в основном хотя бы вечером или утром, когда не такая сильная жара. Вот, поэтому пока не пошел дождь и все это назад не смыло, я вам показываю. Но если смоет, то я чувствую, я поеду, куплю все-таки пару кустов, посажу, чтобы они сдерживали. Замульчирую, знаете, вот все-таки, когда мульча, оно уже не бежит никакой песок, вот, например, как здесь. Стоит себе можжевельник, мульчой обложен, и все, уже никакая земля никуда не будет не сползать с него, ничего. Даже если ты горочку там, кстати, видите, горочка немножко уже облеглась. Ну, это то, чего я и хотела. Вот, и уже с этой горочки ничего никогда в жизни не будет сливаться. Поэтому вот так вот мульчой на первое время. Потом какие-то почвопокровники, возможно. Камни еще положить. У нас вот есть камешки там лишние. Достали мы из земли. И я их иногда вот применяю. Вот так вот раз вставляю вот здесь вот кое-где. Тоже они не дают этой воде разъезжаться куда не надо. Так что, если будет сильный дождь, и это все опять размоет, то я чувствую, я поеду и куплю пару кустов, посажу вон там в угол. Хотя бы каких-то, не знаю, маленьких. Что-то посажу. Ну, посмотрим, посмотрим, какие будут дожди, посмотрим. А сейчас пошли. Пошли, спустимся. И посмотрим. Вот я здесь продула дуйкой вот эту грязь, которая была. Видите, все равно такие они закрашенные вот этой глиной, потому что шли дожди. И эта глина сюда вся съезжала вместе с водой. Вот отсюда. Здесь мы сегодня еще пилили камни. И мы сегодня делали фаерпит. Кстати, он закончен. Вот, фаерпит. Это вдоль разрезанные камни, такие, как у нас на упорных стенках. Вот остатки от упорных стенок, разрезанные вдоль. И вот они превратились в фаерпит. Целые мы не укладывали, чтобы не украдать, как говорится, место. Чтобы не делать этот фаерпит слишком громоздким. Мы и так тут хотели больше. Потом кольцо меняли, вот купили другое кольцо. Опять же, я вам рассказывала, на аукционе за $30. Оно стоимостью продается 224, по-моему, на Амазоне. Ну, я думаю, что если без прайма, то можно на Амазоне купить и за 100 такое. Но единственное, что оно будет идти, ну, недельки 2. Но это кольцо нам подошло как нельзя кстати. Это просто какое-то чудо, потому что именно в этот момент мы хотели купить это кольцо. Именно мы хотели вот с этими дырочками, потому что Дима там изучил вопрос, и вот эти дырочки собирался сверлить сам. Они якобы дают огню хорошо гореть и не дают сильного дыма. Сильного дыма не дают, поэтому... А это уже кольцо было с этими дырочками, и оно именно в этот момент выпадает на аукционе, и Дима его играет. И именно когда нам надо его поставить, за 2 дня он выигрывает это кольцо за $31 на аукционе. И, собственно, вот оно здесь. Прекрасно подошло. Мы сначала купили больше. Здесь наружный диаметр 36, а внутренний 30 инчей. А мы сначала купили 42 наружный и 36 внутренний. Но мы когда его поставили, мы поняли, что куда ж такое огромное кольцо. У нас тут уже не такой прям огромный этот фаерпит, это место не такое огромное, хотя оно достаточно большое, по-моему, 17 тут где-то диаметром, если по диаметру считать фит. Вот, но все равно то кольцо было для нас ну просто гигантское, поэтому мы его сдали и вот решили 36-30, то есть внутренний диаметр 30 инчей здесь. И вот сегодня мы дорезали, уложили камушки, тут пришлось кое-где кусочками вот так вот. Все шикарно, шикарно. Видите, мы тут выпендрились, выложили вот такую еще окружность. Дима тут постарался. Но это все было на Диме, поэтому здесь я, если честно, не участвовала в никаких формированиях узора, потому что резание камней было на Диме, но вот он сам придумал здесь вот уложить по диагонали и краешки выкладывать уже пряменько, а серединку по диагонали. Ну и сделали вчера вот такие бортики для наших столбов. Столбы у нас вбетонированы. По-моему, 2 фита даже.
По-моему, 2 фита в глубину, они вбетонированы, сделаны дырки, залит бетон. Вот, потом мы их поставили. Значит, вот это поставили, залили бетоном. Потом мы их тут красили и строили, что нам надо. Потом мы дозалили бетон. Дозалили. Вот вы видите, тут места мы вчера дозаливали. Сейчас покажу, тут кое-где краешки не закрывают. И видно, что бетон дозалит. Вот, например, вот до верха вот здесь дозалили. Сначала камни уложили. И потом вот дозалили вот здесь бетон. Вот по столько оставили где-то по инчу, по 2 вокруг каждого столба. Дозалили. И вот вчера уже Дима нарезал вот эти штучки. И мы их просто прибили, ну, типа для красоты. Типа финальный аккорд. Все. Сделали такие бортики. Получилось. Такой законченный вид получился. Что тоже классно. Так, ну, что еще? Вот эту палочку поставили. Упорную такую, вот этот, как он называется, распорочку эту. Потому что, ну, понятное дело, вот так вот влево-вправо он не шатался, столб, а вот так вот вперед-назад шатался чуть-чуть. Чуть-чуть так он шатался, вот так вот. Вот так вот он, оп-оп-оп-оп, в этом направлении. Ну, не прям, а так вот, ну, чуть-чуть. Ну, вот такая красота, друзья. Стульчики, вот видите, серые стульчики покупали на аукционе. Получилось, что купили синие, но очень мы довольны этим, потому что серые бы сливались здесь с общим фоном, а синие выделяются. Да, очень даже неплохо. Видите, камень цвета баф для упорных стенок очень хорошо вот подошел с нашим полом по цвету. Он вообще сливается, как будто из одной оперы. Но вообще-то камень на пол продавался тоже как цвет баф, поэтому по идее они должны быть примерно в одном тоне. Ну вот это, кстати, я ничего не сказала. Здесь будет дровничок. Вот здесь вот между вот этими планками это будет дровничок. Вот, кстати, этот набор он для камина вообще-то. Ну, мы его для фаерпита купили на аукционе, опять же. И тоже он стоил какие-то копейки. Какие-то он копейки стоил. Дима купил. Тут немножко плоховато вешалась вот эта штука. Но ее просто надо было немножко зажать. Дима зажал, и она стала вешаться нормально. Там она была чуть бэушная. Ну, типа там немножко стертая, как будто пользовались один раз. Но сдали. Ну, и вот мы и купили. Будем здесь дрова, не знаю, там доставать или поворачивать, или помогать дровам гореть с этой штучкой. Вот, здесь будут у нас дрова. Дровничок. Он такой, видите, он немножко такой вот широковатенький, выходит за столбик. Здесь будут лежать наши дрова. Дима что-то там наколет. У нас есть дерево, мы валили дерево. Надо порубить, поколоть. Вот. А здесь будет у нас стоять наконец-то казан. Потому что казан у нас стоял лишь бы где. И он у нас там задымил весь потолок вот, на навесе. Вот на вот этом вот, на оригинальном навесе, который изначально был вот на этом навесе. Весь потолок такой. Ну, кстати, я его уже помыла прешер-вошером. Ну, он не сильно там, честно сказать, он стал лучше, но не прям белоснежный. Ну, короче, плохо там казан. А здесь мы только покрасили этот потолок, этот навес, он такой весь белый. Там, если начнет дымить казан, то это будет горе. Казан сейчас стоит вот там за домом наверху, и он туда влез, вот этот весь дым, и все это летит. Поэтому я Диме сказала: Дима, давай вынесем его в лес, чтобы он там ничего не портил, он тут будет себе дымить куда хочет. И будет замечательно. И он там не будет капать с него ни жир, не будут с него не выпадать, значит, какие-то угольки на дек. Там у нас дек, извините, из трекса, из композитного материала, поэтому это тоже нехорошо. А здесь камень, просто сам Бог велел. Вот сюда вот казан вот в уголок. И сюда Дима сделает мангал. Мангал сделает сюда. Все. Здесь сделает мангал и казан. Вот, смотрите, здесь уже растет травка, что меня радует, потому что наконец-то она будет сдерживать эту глину. Видите, засуха. Но какой-то вот где-то дождик капнул, и травка пошла. Это очень хорошо. Я так рада травке, как никогда. Я рада, что она растет здесь, потому что в дождь здесь просто реки. Я рада, что здесь что-то растет. Вот она, видите, травка. Пусть она вот растет здесь и скрепляет наш склон. Какая-то травка, любая, пусть растет, какая хочет. Вот. Ну и, конечно, здесь надо добавить немного зелени, как же без этого. Здесь такой, видите, теневой уголок.
Что-то здесь будем сажать. Диме не все нравится, что я предлагаю. Но что-то надо будет тут решать. И какие-то деревца. Вот здесь, наверное, земли даже подсыпать придется. Здесь вот даже детям, смотрите, камешками выложили, чтобы они тут удобно становились на батут. Ну и вот это камни, которые у нас остались, мы их хотим, я думаю, на дорожку хватит их. Мы хотим сделать дорожку, вот проходить к компостной яме мимо вот грядок. Там у нас постоянно такое болотце образуется после дождя. И там, когда идешь по этой траве, весь ты грязный, чавкаешь по этому, значит, песку и глине. И не очень хочется здесь проложить дорожку, чтобы здесь аккуратно ходить. Здесь вот и трава что-то не растет. Вот тут дорожку выложим, и будет красота. Все, друзья, ну а я с вами прощаюсь. Увидимся в следующих видео. К нам приезжают гости из Нью-Йорка. Вы их знаете. У нас традиция такая. Раз в год хотя бы. Или раз в полгода встречаться. Кто-то к кому-то приезжает. Вот сейчас они к нам приезжают на лето. Поедем на озера. Будем кататься на лодке. Тут, правда, обещают дожди. Ну, например, сегодня тоже обещают дожди. Но пока ничего не предвещает. К вечеру, может быть. Дожди кратковременные и сильные. А бывает, просто погремит и проходит мимо. Так что дождей мы не боимся здесь. Все, друзья, я с вами прощаюсь. До новых встреч.